Сегодня я бы хотела представить вашему вниманию разработанное мной дидактическое пособие для детей старшего дошкольного возраста. Это лэпбук «Журавли. Птицы 2020 года». Почему я выбрала именно эту тему? Потому что текущий 2020 год объявлен Всемирным годом журавля в помощь сохранению этих редких птиц, существованию которых на нашей планете угрожает опасность. Именно поэтому я создала данное игровое пособие, целью которого является формирование знаний детей о птице 2020 года журавле. А сейчас давайте заглянем в эту интересную книгу. Лэпбук можно использовать для групповой и индивидуальной работы. Если работа групповая, то можно воспользоваться героем нашего лэпбука. Это журавлем. Книга мобильная. Можно брать журавля и путешествовать с ним по книге. Если работа индивидуальная, ребенок может взять журавля и представить себя героем этой книги. Первая на нашем пути – волшебная коробочка. Здесь висит замок. Написано: если хочешь открыть, отгадай. И представлен ребус. На первой картинке изображен жук. Запятая вниз показывает нам, что выбирается последняя буква. Получается жу. На следующей картинке изображен рак. Последняя буква убирается, получился ра. Тут жу, ра и добавляются 3 буквы последние. Журавль. Журавль получился. Посмотрите, наш замок открылся. Итак, открываем. Здесь у нас представлена краткая информация о журавле и строении журавля. Давайте немного прочитаем. Журавль – птица знаменитая. Они птицы довольно больших размеров, с вытянутым телом и длинными прямыми ногами. А сейчас давайте выберем дом для журавля и покормим его. Стрелка, стрелочка, крутись, а сейчас остановись. Ой, посмотрите, выпало болото. Верно, журавль живет на болоте. Мы можем покормить нашего журавля всем, кроме арбуза, яблока и капусты. Давайте покормим его рыбкой и клюквой. Игра на внимание. Ребенку необходимо найти силуэт журавля среди других птиц. И лабиринт развивает у ребенка логическое мышление. В книжке малышки представлены интересные факты. В период линьки журавли не могут летать. Журавль является священной птицей всех народов. Серый журавль – самый распространенный вид в России. Чем ближе к воде, тем шея у журавля длиннее. А теперь давайте посмотрим журавлиное гнездо. Игра «Найди следы журавля». Ребенку необходимо выделить галочкой журавлиные следы. Вот так. А здесь у нас чудесный мешочек. Давайте скорее узнаем, что в нем. Что же тут за игра? Игра «Найди пару». Ребенку необходимо найти пару журавлей. Раскрась картинку. Здесь ребенок может проявить творчество. Раскрашивать он может восковыми карандашами, а также красками, фломастерами и просто цветными карандашами. Собери пазл. Давайте посмотрим, что интересного у нас здесь. Игра «Собери птицу». Журавль в сказке. Также в свой лэпбук я включила схему оригами. С помощью нее можно создать журавля.